смысл и систему функционирования э, полицейских комиссий. Трое, кто составляют часть от э, профессионального компонента, и затем еще два человека представляют общественность, которая у нас предлагается. В рамках этой тройки должен присутствовать, безусловно, плюрализм мнений и дискуссия. Для меня важно, чтобы каждый из вас, представителей министра или главы национальной полиции, или местных полицейских руководителей, ясно понимал, что он делегирован институцией. Он мне не друг, не брат, не товарищ, а он представляет институцию и должен нести эту функцию, соответственно. Мы должны понимать свой стандарт и свой темп, каким мы двигаемся. Поэтому на самом деле на этих комиссиях очень ответственная функция лежит. Мы э, должны потихонечку поджимать качество. Вот степ-бай-степ. Мы это делаем первый раз. Да? Аналогичного механизма нигде нет. То есть, поэтому нужно нащупать и сложить эти балансы все. Я не хочу делать бутафорскую вывеску. Мы хотим, чтобы это был реальный механизм, который бы работал бы и создавал бы потихонечку там почку, которая очищает. Так. Это было бы очень важно. Від вашої роботи, шановні колеги, залежить те, наскільки швидко і ефективно ми, набравши людей на роботу, запропонувавши їм прийти до нас працювати, зможемо встати на ноги і не забуваючи основну головну нашу тезу охорона громадського порядку, розкриття злочинів. В деяких регіонах ми маємо критичну цифру. Під 40% нехватка працівників оперативних або слідчих підрозділів. В більшості, подавляючи більшості підрозділів патрульної поліції, нехват... немає кому ходити на службу. І оці дві, такі дві основні тези, які для нас важні. Чим скоріше ми з вами закінчимо перебирати кандидатів і направимо їх в підрозділи навчання. тем легче будет остальным работникам полиции вздохнуть, когда они через 4-5-6 месяцев выйдут на работу. полицейская комиссия могла принимать участие в составлении баллов